Это программа «Актуальное интервью», в студии Иван Лазаренко. Конфликты с членами семьи, работодателями или представителями власти не обязательно доводить до суда. Их можно урегулировать с помощью примирительных процедур. О том, что такое медиация, в каких случаях она полезна и каковы перспективы медиации в Якутии, мы узнаем сегодня у нашей гости, медиатора, исполнительного директора Якутского республиканского центра медиации Долгуяны Ивановой. Долгуяна Николаевна, здравствуйте. Здравствуйте, Иван. Ну, наверное, чтобы нашим зрителям стало понятно, о чем мы будем разговаривать, расскажите, что такое медиация? Медиация, медиатор – это, казалось бы, знакомые, но незнакомые слова. Когда мы говорим медиация, основная масса людей, они ассоциируют как медитация. Да? А когда мы говорим медиатор, то люди в первую очередь вспоминают медиатор, маленький пластмассовый кусочек, который используется при игре на гитаре. Вот медиатор означает посередине, да, посередине. То есть в данном случае, когда мы говорим о гитарном медиаторе, то это посередине между пальцами и струной гитары. Также в жизни медиатор является посредником между конфликтующими сторонами. И поэтому мы говорим, медиация – это внесудебный способ урегулирования конфликтов при содействии независимого специалиста-медиатора, который помогает решать конфликт сторонам и выработать взаимоприемлемое, взаимоустраивающее решение на основании их интересов. И с 2011 года у нас в Российской Федерации действует федеральный закон об альтернативной процедуре урегулирования споров с участием посредника. То есть на сегодняшний день медиация является не только какой-то услугой, да, а закрепленный в законе способ урегулирования споров. Ну а в каких именно спорах, в каких сферах может помочь специалист данной области? В каких спорах? Можем сказать, в любых спорах. Это, во-первых, экономический спор. Тем, кто ценит такие ресурсы, как время, деньги, деловая репутация и, конечно же, здоровье, то есть это и крупный бизнес, юридические лица, и индивидуальные предприниматели, как показывает практика, они начали выбирать именно этот способ. Сюда же относятся и корпоративные споры, то есть споры между участниками бизнеса, это акционеры, учредители, директора, менеджеры. Второй такой широкий пласт – это семейные споры. Да? Семейные споры – это не только бракоразводные споры, это споры и между наследниками, споры по усыновлению, споры по уходу за пожилыми людьми. Третье – это трудовые споры. Споры администрации, сотрудников, в том числе и по увольнению, споры между подразделениями организации. Также сейчас широко медиация стала применяться в здравоохранении, в спорах между учреждениями здравоохранения и пациентами. Да. Также есть еще такое направление, как интеллектуальные споры, авторское право, конечно, конфликты в сфере ЖКХ, школьные конфликты еще сюда же. И поэтому в медиации очень много направлений. Бизнес-медиация, семейная медиация. Ну, практически любая сфера жизни может быть урегулирована с помощью... Да, и медиация, она эффективна, когда сторонам конфликта необходима конфиденциальность, когда по каким-либо причинам они не хотят публичности, когда спор очень сложный и в фактическом, и в юридическом плане, когда ценно время и деньги, когда нужно здесь и сейчас решить какой-то острый вопрос. Да? Медиация, потому что медиация, она оперативна, доступна, она имеет гибкий характер. Вот. Я знаю, что на днях ваш проект стал обладателем гранта президента России. Расскажите, пожалуйста, подробнее немножко об этом. И вот поскольку наши жители не знают о таком хорошем доступном способе урегулирования споров, наша организация написала заявку на второй конкурс этого года Фонда президентских грантов. Мы назвали свой проект «Медиация шагает по стране. Пункт назначения Якутия».
Медиация, да, в центральных регионах России уже как бы встает на ноги, с колен на ноги, да, и там уже люди знают. В рамках цель нашего проекта – это правовое просвещение. Мы будем рассказывать о медиации как о конструктивном, инновационном способе урегулирования споров, как внесудебном, да, что не обязательно все споры и конфликты решать только через суды. Расскажем, проект состоит из 2 частей, теоретической и практической. То есть мы рассказываем и в то же время проводим и консультацию юриста, консультацию психолога и проводим при необходимости процедуры медиации, но по заявлению сторон, если в этом будет необходимость. Ну, чтобы это начало работать, будет создана какая-то служба медиации, будут набраны сотрудники. Да, конечно, конечно. И партнеры нашего проекта – это администрация Вилюйского улуса, вот территория реализации нашего проекта – это Вилюйский улус. И поэтому партнеры нашего проекта – это администрация Вилюйского улуса, Вилюйский филиал Центра психологической поддержки семьи и молодежи, Арбитражный суд республики. И поскольку в проекте будут участвовать студенты и магистранты нашего института психологии, то Институт психологии нашего университета. Ну, вы говорите про профессию, наверное, да, медиатора. Это инновационная и весьма перспективная. Кто может стать таким специалистом, какие выдвигаются требования и где можно пройти соответствующее обучение? Требования к медиаторам, они закреплены вот в нашем законе, федеральном законе о медиации. Во-первых, нужно сказать, что медиативная деятельность, она идет как на непрофессиональной основе и на профессиональной основе. Непрофессиональным медиатором может выступить любое лицо, которому исполнилось 18 лет, полностью дееспособный и который не имеет судимости. А если начать заниматься медиацией на профессиональной основе, тут требования немножко выше. Здесь и идет возрастной ценз, то есть 25 лет должно быть человеку. Образовательный ценз – это любое высшее профессиональное образование на сегодняшний день. И третий момент – это прохождение курсов подготовки медиаторов. Ну, естественно, отсутствие судимости и полная дееспособность. Но эти курсы можно пройти в вашем центре будет? Наш центр является только представителем Института развития дополнительного профобразования. То есть при желании якутянин может через наш центр, то есть через меня, как через тренера-медиатора, не выезжая в Москву, обучиться на этих курсах и получить документ, удостоверяющий о том, что человек прошел подготовку медиаторов. Давайте вернемся к самому процессу медиации, как он организован, как он проходит, все нюансы. Процедура медиации имеет свои принципы. Во-первых, это принцип добровольности, то есть начинается только при согласии сторон конфликта. Принцип конфиденциальности, принцип сотрудничества и равноправия сторон и принцип нейтральности и независимости медиатора. Процедура медиации начинается с обращения какой-либо стороны. Процедура медиации может начаться до суда, во время судебного разбирательства и даже на стадии исполнительного производства. То есть в любой практически момент, да, когда было бы есть желание, конфликт. да, было бы желание попробовать этот метод регулирования споров. И тем более медиация никак не ограничивает право стороны на обращение в суд. Ну а на вашей практике, когда вот эта процедура являлась наиболее эффективной по своей результативности досудебной, во время судебного разбирательства или уже где-то, вот как вы сказали, в исполнительном производстве находилась? Ага. Есть очень хорошие примеры. У нас проведены процедуры медиации по спорам между индивидуальными предпринимателями. Да, действительно, они увидели разницу, почувствовали разницу, что этот способ медиативного регулирования, оно действительно сохраняет и деньги, и время, и деловую репутацию. Есть очень хорошие примеры при разводах, хорошие примеры при спорах наследников по разделу наследства. Да,
Да. Насколько услуга медиатора дорога? Дорога, я бы не сказала, что она дорога, потому что один из принципов и отличительных черт медиации – это доступность и экономичность. Ценники разные в разных регионах и зависит от сферы. Если это бизнес-конфликты, то там, конечно, другие расценки. Когда идет семейная медиация, это другие. У нас в центре, например, есть очень такая лояльная, гибкая система оплаты. Все зависит от статуса заявителя, от его положения. На ваш взгляд, все-таки новшества ко всему новому относятся на первоначальных этапах все-таки немножечко с опаской. Какие перспективы развития медиации у нас в республике, вы считаете? Мы надеемся, медиация – это путь к сотрудничеству, когда конфликтующие стороны принимают для себя взаимоприемлемое решение, да, взаимовыгодное. Поэтому это решение, оно исполнимо, нежели чем судебное решение. Потому что в суде, как мы говорим, это стратегия проигрыш-выигрыш. Одна сторона проигрывает, а другая выигрывает. А в медиации это стратегия выигрыш-выигрыш. И стороны, которые прошли через процедуру медиации и выработали на процедуре взаимоприемлемое решение, в их же интересах исполнять это решение. И поскольку наш северный характер, наша северная культура располагает тому, что и содержит уже основы мирного сосуществования, мы верим, что медиация у нас в республике может быть востребована и может хорошо развиться. Но вот если все-таки это развитие произойдет, то, на ваш взгляд, увеличение количества решений, принятых, допустим, в досудебном порядке, разгрузит ли нашу судебную систему? Станет ли там меньше судебных заседаний, скажем так? Ну да, это цель. Вот, да, разгрузка судебной системы указана в целях федерального закона. То есть, соответственно, если не только у нас в республике, а по всей стране вот, медиация, как институт медиации хорошо встанет на ноги, то это должно быть. Вот эта цель должна быть достигнута. Долгояна Николаевна, я благодарю вас за беседу. Спасибо, что ответили на наши вопросы. Успехов вам в вашей работе. Спасибо. Спасибо. Это была программа «Актуальное интервью». У нас в студии в гостях была медиатор, исполнительный директор Якутского республиканского центра медиации Долгояна Иванова. До встречи в эфире.